Всем привет! Мы тут с женой обсудили очень важную тему, и я просто обязан поделиться. Вы понимаете, что теперь благодаря пандемии, ну или из-за, называйте как хотите, в театре, на спектакле никто не кашляет. Потому что раньше, когда ты приходишь на спектакль, неважно, детский или взрослый, каким бы серьезным он ни был и каким бы захватывающим, обязательно со всех сторон. А сейчас люди просто боятся реально кашлянуть, даже если они не болеют. Но, с другой стороны, учащаются случаи сердечных приступов. Из-за того, что люди не могут кашлянуть, давятся своим кашлем. Зато хоть спектакль теперь можно нормально посмотреть.